Чи буде насправді у дружній нам Грузії друга революція, і чу, як розвиватимуться події в цій країні? Ми поговоримо із нашим гостем. Це бачу Корчилава, колишній преса та посольства Грузії в Україні. Вітаю вас! Добрий вечір. бачу. Розкажіть, які настрої зараз у Грузії, чому люди вийшли на вулиці? І чи дійсно там ситуація настільки е, погіршилась? Ну, ситуація ухудшилась на самом деле, да, но Сказать, что однозначно там кто-то имеет гораздо большую поддержку, кто-то гораздо меньшую, она вот где-то 50 на 50. На самом деле все зависит от выборов, которые будут в следующем году. Но думаю, что на этих выборах все-таки единое национальное движение наберет больше голосов, чем партия нынешнего премьер-министра Гарибашвили, потому что есть некий откат назад, и этот откат очень такой существенный, да, как бы. Вибачте, я вас переб'ю. Просто хочу пояснити глядачам, чому саме ми отговоримо про цю тему. Тому що чимось е, ситуація в Грузії, в Україні чимось схожа. Грузія пережила свою війну, революцію, свою війну. Потім прийшов, е, прийшла та влада, яка дійсно провела певні реформи, а зараз повернулася влада, яка симпатизує Росії. Ні, е, фактично... не, не, не можна сказати однозначно, що нинішня влада симпатизує Росію, тому що. У нынешней власти была иллюзия того, что они смогут договориться с Россией, что Россия договороспособна. Но а, то, что они симпатизируют, но этих фактов нет. До сих пор не восстановлены даже дипломатические отношения. И Грузия, и Украина, они похожи, только Украина отстает на этом пути на минус 20 лет. Вот, то, что сейчас происходит в Украине, в Грузии происходило в 92-м, 3-м, 4 5-м годах. Просто... А... Ми бачимо ваш приклад, і не хочемо, щоб у нас повторилася та сама ситуація. Хочеться, щоб були реформи і далі країна росла і розвивалася. Розкажіть, а ці червоні картки, з якими людьми люди вийшли на вулиці, чи може бути от дійсно ще одна революція, наприклад, червоних карток? Ой, вы знаете, я думаю, что революции на этом этапе в Грузии не будет. Скорее всего, грузины, грузинам очень понравилось впервые, вот, когда уходил Саакашвили передавать власть путем выборов. Все-таки э, в стране было настолько много не было вот до Саакашвили ни одной передачи власти мирным путем. Все время были какие-то военные перевороты или революции. Вот, и думаю что скорее всего это большая подготовка к выборам следующего года я бы не ну я по крайней мере сейчас не вижу тенденции революции в грузии. А от ви кажете, що ситуація дійсно погіршилася. Ви більше знаєте про те, як зараз живе Грузія. Зараз ми багато говоримо про те, що от грузинські реформатори змогли подолати корупцію. Зараз яка там ситуація? Ну з корупцією ситуація в принципі не ухудшилась. Ну є ніякі проявлення так званої елітарної корупції. Но на самом деле там ухудшилось в социально-экономическом плане. То есть Грузия всегда жила плохо, но она перестала вот так же быстро развиваться, как развивалась быстро при Саакашвили. То есть если каждый год там доходы населения немножко возрастали, там условно на 10, 12, 15 процентов, то сейчас этого роста не наблюдается, и поэтому население недовольно этим. Чему, чего не робить нынешний кабинет министров? потому что он слишком погряз в политических интригах да? по новым... Грузия сейчас живет по новой конституции где парламентская республика и руководителем исполнительной власти является премьер-министр который приходит в результате создания коалиции и большинства в парламенте да? избрания большинства в парламенте и грузинская мечта это не есть партия это был такой альянс мелких партий много мелких партий объединившихся в альянс и настолько разность интересов вот этих разных мелких партий в, в этой коалиции, да, что, к примеру, приходится больше заниматься политикой, нежели э, социальной жизнью страны. А вот зараз можете провести параллели с украинскими реалиями? Ну, параллели можно провести, только в Грузии все равно, еще раз говорю, грузины очень устали от переворотов и революций. Так украинцы, сдается, тоже втомились, а хочется уже ну, в Украине жить. была вторая революция, вы знаете, ну, в Грузии была единственная революция РОС, да, вот эта бархатная революция. Были еще какие-то там военные перевороты, но э, не дай бог, чтобы Украина пошла по пути тому, чтобы по немножко перевернутой пирамиде, чтобы в Украине кому-то захотелось сделать военный переворот. А от е, зараз, якщо можна, по ситуації, яка зараз відбувається в Україні, оці скандали навколо е, Ігоря Коломойського Укрнафта, е, скажіть, чи були подібні можливо, історії в Грузії? Були якісь подібні історії, вони були зв'язані з господином Джаджабом Джабою який був фактично замістителем Шеварнадзе, Тогда не було ще поста президента до 1995 року в Грузії, а був. Госсовет, Председателем Госсовета был Эдуард Аврусевич Варнадзе, а замом его был Джаба Йосельяни, такой очень известный персонаж был в Грузии. Это бывший вор в законе, который потом стал драматургом и который стал в итоге заместителем господина Шеварнадзе. У него было свое военизированное формирование под названием Хедриони. Где-то вот такие же истории происходили, только потом со временем господин Йоселиани отсидел довольно большой срок, Порядком 10 лет отсидел в тюрмі, вийшов і через некоторое час умер, Там, через два чи года, роки. Но... Просто то, а, от такі а, історії, коли в країні так дуже важко, війна, незважаючи на те, що начебто перемир'я, як ви вважаєте, ці історії яким чином впливають на Очень плохим. Ну на самом деле ані розвалювають страну ані. Вони... заставляют людей переключаться на какие-то внутренние проблемы и не верить в победу своей страны. Ну, то же самое, что произошло в Грузии. На самом деле и в Осетии войной, и в Абхазии было проиграно из-за того, что существовала вот такая некая ситуация. Еще существовал внутренний конфликт между сторонниками экс-президента Гамсахурдия и сторонниками Шеварнадзе. Это было вооруженное противостояние было и так далее. То есть на самом деле Грузию вот в Украине делается все абсолютно то же самое, что делалось в Грузии в 90-е годы Российской Федерации. Но ну, это один и тот же сценарий. А, то есть, как вы считаете, это тоже след Российской Федерации сейчас? Я, я, я не думаю, тут скорее какое-то желание поделить финансовые потоки, которые очень большие по сравнению с Грузией в Украине. И я думаю, что... Такие вопросы нельзя решать вот так на улицах. Их должны решать как-то в кабинетах, наверное, чтобы... Но это не те вопросы, которые должна обсуждать вся страна, что сейчас делает. Ну Делается. вот просто то, что это вышло э, за межи разумного и то, что вот... Почали... Мы же понимаем, что сейчас вот к этим вопросам, вот так как оно вышло за рамки всего разумного, могут подключиться там иностранные спецслужбы нашего не очень дружественного государства соседнего севера. И начать там свою игру и просто манипулировать этими ситуациями. Мы все это понимаем. В одну пользу одних или в пользу других, какая разница. Но только для того, чтобы раздувать конфликт между конфликтующими сторонами. Это же такие способы Москвы. Как вы считаете, вы уже наголосили, что подобная ситуация э, своего часу и э, розвалила Грузию, не дала возможности э, перемогти в э, Осетии там, и так далее. Скажите, как вы, зараз сейчас можете дать пораду все-таки украинским українським властям, украинским можно властям, олигархам? Как диеты? Объединяться. Объединяться, выбрасывать к чертовой матери амбиции, заниматься тем, чтобы добиться победы, потому что многие тут говорят слово мир, но мира без победы не бывает. Или, или надо проиграть, или надо победить. Но я думаю, что Украина просто обязана победить. А потом уже можно решить все остальные финансовые вопросы друг с другом. Зараз у зв'язку з тим, що ми бачимо, чи мож, є можливість проводити реформи? Чи вірите ви в те, що якщо ця ситуація загостриться, то реформи ми зможемо не, реформи, провести? реформи можна проводити, нужна проводити і нужно проводити для того, щоб якраз не возникали такі ситуації. Тому що якщо ми условно попитаємося перенести цю ситуацію, там на якісь цивілізовані країни Європи, США або навіть там. на страны арабского мира, которые довольно развитые есть, то вы же понимаете, что это невозможная ситуация, так не бывает. Ну вот, хотя бы для этого необходимо проводить реформы, необходимо проводить их для того, чтобы побеждать, необходимо для того, чтобы спасать эту страну. Потому что, еще раз говорю, Бендукидзе не раз еще сказал там, больше года назад, э, знаменитую фразу, что если не проведете реформы вы, вам и проведет Путин. Ну, от, дай Боже, щоб самі ми провели ці реформи, ми на це дуже сподіваємося.